Всем привет! Ну что, до лета похудеть не удалось, будем худеть к Новому году. Кто со мной? Подписывайтесь. В общем, я решила на месяц отказаться от сладкого и мучного. В следующем видео, к следующему видео подготовлю календарик, а от руки начерчу, где буду, отмечать те дни, когда я реально не ела сладкое и мучное. Так, кто со мной? Давайте тоже присоединяйтесь. Наверное, может быть, я до этого худела, попытки были не очень. А когда я сейчас выложу видео в публикацию, уже как бы не отвертеться, какого хрена, типа я не похудела к Новому году. Так что, надеюсь, это будет попытка удачная.